Вторая причина, по которой именно этот праздник жатвы на всю жизнь остался в памяти у Павлика, оказалась значительно весомее. Как только сели за столы, каждый брат и сестра пожелали личным участием в празднике подчеркнуть важность его для жизни общины. Сестра Люба под аккомпанемент гитары и с большим чувством исполнила чудесный гимн. Умолкли аккорды, порвались струны, и звуков уж тех не слыхать, который посвятила своей молодой сестре, недавно отошедшей в вечность. Приехавший с дальнего хутора скрипач усладил слух присутствующих исполнением мелодий духовных песен. Еще два брата в то же время заявили: «Мы не можем спеть для вас или сыграть на музыкальном инструменте, для этого у нас слишком и руки корявые, и горло хриплое. Но вот эти руки не знают покоя, и то, что мы можем, то можем. А можем мы вот что. Бог наделил нас в этом году урожаем и худобой, да всяким другим добром. Вот мы и делимся с вами, братья и сестры. Раздайте Христа ради, как Бог велит нуждающимся». Старушка поставила корзину яблок. «А мы дедноски». Все заулыбались, услышав такое сокращение названия их деревни. По-местному это означало, что она из села Дединово. «Старики да старушки, ткать некому, поэтому мы привезли вам яблок. Снимали одно к одному, да несколько мешков кудели». Заметив недоверчивую улыбку сестры, старушка в ответ покачала пальцем. «Вижу, не веришь мне? Откуль, мол, у этой бабки мешки с куделью? И где они? А вот они». И она ткнула пальцем в сторону громоздкой кучи в углу, в самом дальнем конце двора. «Вот она, наша куделька. Не требуйте, примите, доброе полотно будет». Растроганный такими речами, извозчик, вдруг вставший из-за стола, заплакал. «Слушаю вас и плачу. Что я-то такую бесцельную жизнь прожил? Отчего не встретились вы на моем пути в молодости? Того, что я тут услышал и усмотрел, сроду не знал, а теперь вижу, без этого жить нельзя. Я же вижу тут между вами настоящая христианская любовь». Он не договорил, упал на колени, запрокинув лицо к небу. «Господи, Боже мой, прости меня грешного, что я так поздно услышал о тебе». Над ним наклонился дед Никанор, что-то прошептал ласково на ухо, извозчик поднялся с колен. Его же принял один из братьев, отвел в сторону для беседы. Дедушка Никанор оглядел всех собравшихся веселым взглядом, поклонился на все четыре стороны и сказал: «Послушайте и меня, братья и сестры». Все разом заговорили. «Слушаем тебя, брат». «Говори, говори, за плечами, небось, 7 десятков, много знаешь». «Тише, братья и сестры, вот гость слово хочет сказать». «Было это лет эдак 12 тому назад», — начал степенно излагать свою историю Никанор. «Пленный австриец познакомил нас со Словом Божьим, но он не окрестил нас со старушкой. Уверовавших во Христа в наших краях маловато в те времена было. Так мы со своей старухой аж верст за 12 к своим ходили. Да тайком ходили, чтоб ни урядник, ни поп не узнали. Не говорю уж о деревенских. Братец этот из пленных, когда уходил от нас, благословил меня такими словами: «Спасай обреченных на смерть». И вот вам, братья и сестры, жил я с верою в душе, а сам все размышлял, к чему этакие слова, кого спасать и как. Да вот как. Иду я как-то раз по селу починки, можно сказать, соседи наши. Вдруг слышу, из крайней избы истошный бабий крик раздается, вроде как над покойником голосит. Стал я, гляжу, сенцы открыты. Тут меня будто какая-то сила толкнула. Вхожу в избу. У порога вроде как в нерешительности молодой мужик стоит, в руках крышку гроба держит. Еще помню, подумал, что-то крышка махонька, не ребенка ли потеряла. Под образами же баба голосит. Посмотрел я, мураши по спине побежали. Лежит предо мною чистый скелет, кожа почернела, глаза в яминах открыты, они моргают. Детей еще. Я так легонечко до плеча бабы торг, она как вскинется. Так со слезами пополам и рассказала мне, что почти год с ними мучается. Уж весь высох, а утром и дышать перестал. Помер, стало быть. Потоптался так с краю, хотел уйти, а тут меня голос в сердце толк: «Спасай обреченных к смерти». Я и опомнился, засуетился. Бабу ту с пола поднял, мужику велел под воду запрягать. А надо вам сказать, братья и сестры, что в ту пору даровал мне Бог знания трав всяческих, кореньев. Я ими хорь людскую лечил, а старушка моя помогала.
А тут я учуяла, что детей еще живо, Бог может его поднять. Да привез бабу домой. Помнится, она крестилась беспрестанно. Бога, видать, боялась. Тут мы со старухой настой сделали, дали той бабе, растолковали, как принимать. И жду. Вот день идет и другое, неделя. Нету. А я сказал, как кончится настойка, приди домновою. А сердце чует наказ австрийца: спасай обреченных на смерть. Как-то я глянул в окно, кобель забрехал. Летит моя касатка. Бухнулась на колени, я скорее подымать ее. Что да как? Ой, кричит, поправляться стал мальчонка. Я ей еще стоя. Пои, говорю, пока не спасется. Да, довелось в другой раз побывать в починках. Опять мимо той избы проходил, вроде виделся там мальчишка живой. Дай, думаю, зайду. Не наведался, на щеколде тычинка стояла. Вдова она была, работать за нее никто не станет, значит, в поле ушла. Не успел дед договорить, как новое дело со слезами кинулся к нему Павлик, в дальнем конце от деда Никанора, сидевший за столом. Дедушка, ведь это я умирал тогда под образами, а вот и бабушка моя сидит перед тобой. Тут все так и замерли. Неслыханное дело, чтоб с того, можно сказать, света детей вернули, и вот он, Бог дал свидеться целителю и спасенному. Катерина упала в ноги. Никанор испуганно шарил батошком, ища опору. Павлик обнимал его, и все собрание хлюпало носами. Ну, будя вам, будя, смущенно бормотал Никанор. Сказано же мне было: спасай обреченных на смерть. Рассказ деда переменил тему разговора, переключились на спасение грешников. Поглядывали на Арсентия. Ох, как набедокурил он за всю свою жизнь-то. Покаявшийся сидел с опущенной головой, поминутно тер глаза кулаками. Так просидели до вечера. Уж в сумерках стали расходиться. Петр Никитович помолился и попросил Господа сохранить братьев и сестер на пути возвращения в родные места. Раздали гостинцы, распахнули ворота, заскрипели колеса подвод. В воздухе зазвучала песня: на Христа ли взирая, всем любовь его являя, Бог с тобой, доколе свидимся. Удаляясь, слова растворяли свое звучание. Лишь одно можно было разобрать в напевной мелодии: у ног Христа, у ног Христа. Владыкины долго стояли у раскрытой калитки. Никанор уходил в числе последних. Уговаривали переночевать. Куда там? Моя старушка уже соскучилась, а мне и в ночь, и в полночь дорога. Прощавайте. Храни вас Господь, дедушка. Петр Никитович расцеловался с Никанором. Павлик уже дожидался за воротами. А ты куда пострел? Ласково спросил его дед. Провожу за речку, тоном, не допускающим возражений, ответил Павлик. Шли молча. Дед искоса поглядывал на мальчика, потом не удержался, стал расспрашивать о школе, о друзьях, о верующих, а на мосту вдруг остановился. Ты в юнош далее не провожай. Сама раз тут проститься, посеред реки. Ну давай, поцелуемся. Павлик крепко пожал руку у дедушки, расцеловались. Пора идти. Пожелай мне, дедушка, на прощание чего-нибудь хорошего, попросил он. Дед подумал, постучал баташком по настилу, вздохнул облегченно. Вот и тебе и передам завет мною полученный: спасай обреченных на смерть. В сумерках смутно белели лица двух братьев, старого и малого. Поднималась луна. Серебряная дорожка побежала от нее к Павлику. Глотая слезы, он наблюдал, как исчезает в тени ивника дедушка Никанор. Кто, кроме Господа, может предположить и знает, что в эту минуту произошла передача благословения от уходящего из жизни душе юной, жизни зарождающейся. У ног Христа, все еще звучало в воздухе. Вот он и пришел в грозном молчании этот 29-й год. Перестали звонить колокола.
Одна за другой стали закрываться хлебные лавки. Бурей пронеслась тревожная весть о карточках. Ни с того ни с сего хозяйка дома, где жили Владыкины, отказала в квартире. Стали искать пристанище и нашли полуразрушенный дом, требовавший серьезного ремонта. Судили, рядили с братьями, а к выводу пришли одному: не в силах Петр Никитович справиться с ремонтом. Нужен компаньон. А где возьмешь в такое лихое время? Тут подвернулся дальний родственник, но братья с неодобрением отнеслись к такому союзу. Опасное содружество готовишь себе, Петр Никитович. Чужой нам человек, а ведь знаешь, как в Писании сказано: какое соучастие верного с неверным. Не обманись, тяжкие могут быть последствия. Не послушался Петр Никитович, да и выхода у него не было. Семью на улице не бросишь. Родственник же льстиво заверял, что больших претензий у него не будет. Так удовлетвориться комнаткой. Деньги же, вот они, отвалил немалую сумму. Братья-плотники, поплевав на ладони, взялись, и дело пошло. К лету переехали, стали жить озираючись. Молитвенный дом пока не трогали, но уже летели с куполов кресты. С жалобным стоном разбивались и колокола, в открытую злорадствовали атеисты. Правильно, так им и надо. Добрались до длинногривых, давно пора. Мигом изменился облик богомольного городка. Монастыри опустошились, в них размещались склады, гаражи, в церквях клубы. Предметы культа отбирали. Навалом грузили на телеги, свозили на станцию. Опустел базар, рядом зашевелилась смрадная толкучка. Жуть. В тот же год маленькая Вера сошла с рук, заковыляла своими ножками. Петр Никитович по мелочам заготовил к зиме необходимое: топливо, кое-что из харчей, запасся керосином. Задумывал пройтись по дальним общинам с благовестием Евангелия, подбирая спутника. Выбор пал на Арсентия. Молодой брат духовно возрастал в вере, на радость общине. Петру Никитовичу он показался надежным. Водившихся за ним грешков по женской части не заметил. Не пресекли окружение кумушек и братья. Испытания оказались не под силу неутвердившейся душе. Брата, как говорится, засватали. Он открылся Петру Никитовичу. Оба плакались, молились, но искушение Арсентий преодолеть не смог. Покинул общину навсегда. Петр Никитович вернулся из миссионерской поездки в одиночестве и со скорбными вестями. Множество мелких общин власти позакрывали. На баптистов начались гонения. Вдруг и на него не выдали карточки. Выяснилось, что, как проповедник баптистской церкви, он лишен избирательских прав. Отсюда и вывод: пришлось удвоить силы в починке обуви. Приступила пора испытаний для молодой души Павлика. Уже не были в радость собрания верующих. Братья и сестры сидели подавленные, спевки прекратились. При служении хористы отдавали предпочтение гимнам печальным. Еще один брат отпал от тела церкви. Прельстясь мирскими посулами, вступил в партию. Ему тут же дали место заведующего хлебным магазином. В ближайшей от нынешней квартиры Владыкиных церкви устроили камеру предварительного следствия и заключения. Павлик ходил смотреть. На паперти перед закрытыми дверьми дома стояла угрюмая тетка с ружьем. Изнутри доносились плач и стон. Арестованные цеплялись за оконные решетки, пытались выглянуть, просили воды и хлеба. «Тетенька, кто там?» — спросил Павлик. Та лишь отмахнулась. «Я принесу им хлеба», — добавил он, позабыв, что у самого лишь ломтик. «А ну, пошел отсюда!» — грубо крикнула стражница. «Тут сидят враги народа, а ты хлеба да воды. Убирайся!» «Но там же дети!» — изумился Павлик. «И дети врагов народа», — дерзко ответила и взялась за ремень винтовки тетка, с явным намерением пустить ее в ход. «Сказано, пошел, а то и сам загремишь туда же». Павлик попятился от страшной тетки, но решил с другой стороны заглянуть. Тут окна оказались ниже. Одно было разбито. Павлик оглянулся. На противоположной стороне улицы за ним наблюдала целая толпа людей. Каждый держал в руке узелок. Павлик догадался, что это родственники арестованных. «Ну, что же вы? Давайте поскорее!» — крикнул он. Первым подбежал пожилой мужчина. «Посадите меня!» Тот подставил спину. Павлик проворно вскарабкался на нее, протянул руку. Ему сунули один узелок. Он тут же перебросил его в окно. Внутри началось движение. Толпа арестованных отхлынула от двери к окну. За первым узелком полетел второй. «Тетка идет!» — крикнул чей-то голос. Павлик спрыгнул, кинулся прочь. Они едва успели добежать до кустов. «За что их?» «Не спрашивай, сынок, потом узнаешь.
Беда пришла на наши головы. Господи, что же это будет дальше? Через день забрали отца. ГПУшники приехали в ранний час. Петр Никитович даже не успел попрощаться. Луша была в городе. Павлик гулял с Верой. Оставил записку. Ее заметил молодой конвойный, прочел, усмехнулся. И тут Господа вспоминаешь. Ну, жди, поможет он тебе. Пошли. К ночи, однако, выпустили. Не находившие себе весь день места, Луша и Павлик кинулись к Петру Никитовичу. Ну что там, рассказывай. Отказавшись от еды и налив себе только чая, он рассказал. Привели, посадили за стол. Вошел какой-то начальник, весь в коже. Положил наган на стол и начал вежливо. Порасспросил, откуда я и где уверовал, да как. Семьей интересовался, потом за церковь. Тут я уперся. Нет, говорю, начальник, про церковь мы с тобой разговаривать не станем. Тот аж взвился. Почему? Потому отвечаю, что ты не архиерей, а я не протодиакон. Нечего мне исповедоваться перед тобой в церковных делах. Думал рассердиться, а нет, заулыбался. Молодец, говорит ты, Петр Никитович, сразу видно честный человек. Вот и будем разговаривать с тобою откровенно. Я ему: христиане и должны быть честными, начальник. Как же иначе? Он: ну да. Тут вот какое дело к тебе, Петр Никитович? Сам разумеешь, какое сейчас у нас время. А какое такое, переспрашиваю. Он опять вскочил. Да ты что, с печки свалился? Не знаешь, что кругом полным-полно шпионов? Что они во все дырки лезут? Вдруг и к вам в общину такой шпион проберется, а? Я ему: сохрани Господь, Иуда никому не нужен, ни вам, ни нам. Вот я и вижу, что ты правильно все понимаешь. Давай с тобой договоримся. Как только кто из приезжих появится, ты мне сразу сигнальчик. Ну, идет? Как не идти, когда такое страшное дело? Шпион. Но что ему делать в нашей церкви-то? Начальник уж и бумагу достал, написал что-то и сует мне. Подпиши, мол. А чего подписывать? Он хвостом завилял. Да так, мол, ничего особенного, о чем договорились. А раз ничего особенного, так что же мне и подписывать? Договоримся и так. Да ты не бойся. А я и не боюсь. То вроде доверяли друг дружку, а тут вдруг и доверие кончилось. Нет, начальник, коль доверять, так на словах. Ты ж сам увидел во мне честного человека. Возьми свою ручку. Тот аж побледнел. Вот ты какой, а прикидываешься простачком. Я и есть простой, сроду в твоей коже не ходил. Ну, походил он пока по кабинету, снова сел. Ладно, говорит, дай мне слово, что о нашем разговоре ты никому не скажешь. Вот еще чего. Как же я могу утаить от церкви такое? Да я верю, что вся община сейчас молится за мое возвращение. Нет, не могу скрыть от братьев и сестер такую правду. Как он скочит, как трахнет кулаком по столу. Господи, думаю, конец мне пришел. Он кричит: что ты мне голову дуришь? Забыл, куда пришел и с кем разговариваешь? Кто ты и кто я? Да нет, начальник, спокойно отвечай ему. Не забыл и знаю, кто ты. Но и ты знаешь, что я христианин, служитель Божий. Видит, нечем ему взять меня, сжалился. Иди домой. А в следующий раз сам придешь. И помни, на что ты согласился, как честный человек. Павлик заерзал на месте. Выходит, папка, ты теперь о шпионах доносить будешь? Петр Никитович только усмехнулся, потрепал Павлушкины вихры. Ну то еще дожить надо, Господь знает. Донеслась весть о прекращении выпуска журнала «Баптист». Запретили пожертвования на строительство Московского молитвенного дома. В столице распустили библейские курсы. Это, как говорится, скорби далекие. Подкрались и близкие скорби. Общине предложили подыскать иное место для собраний. В исполкоме изъяли церковную печать, на которой четко было выгравировано: один Господь, одна вера, одно крещение. Одновременно запретили миссионерскую деятельность. Братья лишились возможности открыто проповедовать Евангелие, петь при крещении, во время похорон и шествий. Словом, лукавый искуситель рода человеческого сладострастно потирал руки, предвкушая скорую и окончательную победу. Но так ли уж были забыты дети Христовы, в опускающейся тьме беззакония? Отступился ли от них Господь? С такими вопросами Павлик подступил к отцу. Тот, ни слова не говоря, снял с полки Библию. «Читай Малахию, а потом побеседуем». Павлик знаком был с Библией лет с 12, начал читать ее по просьбе малограмотного отца, потом пристрастился и одолел ее всю. Книга пророка Малахии небольшая.
Вот уже и последние главы. «Ибо вот придет день, пылающий, как печь. Тогда все надменные и поступающие нечестиво будут, как солома, и попалит их грядущий день, говорит Господь Саваоф, так что не оставит у них ни корня, ни ветвей. А для вас, благоговеющие пред именем моим, взойдет солнце правды и исцеление в лучах его, и вы выйдете и взыграете, как тельцы упитанные. И будете попирать нечестивых, ибо они будут прахом под стопами ног ваших в тот день, который я соделаю, говорит Господь Саваоф». Малахии 4 глава с 1 по 3 стихи. Ответа на свой вопрос Павлик уже не потребовал. Он задумался, какова же мудрость этой книги, если в ней найти поддержку в любые минуты жизни можно. Павлик поцеловал Библию. «Прочитал?» — отец спросил рядом. «Да. Я не нуждаюсь в ответе», — тихо сказал он. «Я рад, что Слово Божие дошло до твоего сердца. Теперь начинай читать Библию сначала. Ты откроешь для себя новые истины. Пока есть возможность и время, читай. Придут в твоей жизни и такие дни, когда пожелаешь прочесть хотя бы страничку, но Бог устранит эту возможность. Без нее же жить тебе нельзя. Не все время рядом с тобой будут находиться отец с матерью. Чужие люди окружат тебя, злые, негодные. Тебе придется самому решать вопросы жизни и смерти, спасения и погибели. Никто не даст тебе лучшего совета, нежели эта книга. С нею ты не заблудишься в дремучем лесу человеческих пороков и грехов. Знай же, что лучшими твоими советниками станут мудрость Соломона, верность Моисея, чистота Иосифа, самоотверженность Павла и само слово Христа. Библия научит тебя любить и страдать, бороться и побеждать. Из этого состоит жизнь. Читай ее так, чтобы она стала для тебя не только умственной, но и душевной наградой. Читай ее для себя и для других. Господи, кто же знал в те минуты, что отцовские наставления окажутся последними? В ту ночь пришли за душою Петра Никитовича. Услышали шум подъехавшего автомобиля. Луша бросила тревожный взгляд на двери. Стукнула щеколда, и вошли трое. «Вот я и пришел за тобою», — с порогу объявил начальник, смачно похрустывая своим кожаным пальто. «Собирайся». «Уж кого-кого, тебя я ждал с минуты на минуту», — криво улыбнувшись, стараясь не выдать охватившего его волнения, сказал Петр Никитович. Луша хотела было прикрыть входные двери, но конвойный ей преградил путь. «Нельзя. А ты, — кивнул он Павлику, — живо на печь. Нечего тебе тут глазеть». Павлик встал за спиной отца. «Я тут дома, нечего мне на печи делать», — ответил он. «Ну-ну», — примирительно пробурчал начальник и вынул папиросу. «Приступайте», — скомандовал он солдатам, а сам достал и положил на стол бумажку. «Вот ордер на обыск. Ты собирайся, а я покурю. Наш дом христианский, тут не курят. И сына нечего заталкивать на печь, он взрослый, ему 16. Пусть смотрит на все и запоминает». Начальник повертел папиросу в руках, не решаясь чиркнуть спичкой. «Да-да», — настойчиво повторил Петр Никитович, — «пока в этом доме я хозяин. К тому же тут жена с детьми, так что не курите». Начальник зло смял папироску, просыпал табак на пол. «Что стоите?» — рявкнул он на подчиненных. «Ищите». Неясно, что искали в доме баптистского проповедника, но искали со всем чанием. Простучали потолки и стены, посыпалась труха с матрицы. Петр Никитович чуть заметно усмехнулся. Знали бы ГПУшники, какое гнилье приходилось ему латать с братьями. Перетрясли постели, заглянули во все углы. На стол складывали то, что подлежало конфискации. Журналы «Баптист», сборники духовных песен, Евангелия. Особое место заняла внушительных размеров Библия, та самая, что недавно находилась в руках Павлика. У него ёкнуло сердце. Он перевел на начальника взгляд, поражаясь тому, что лицо начальника и то угрюмое лицо стражницы, охранявшей паперть и заключенных в церкви, как две капли воды были похожи. Зачем это? Ну зачем? Птицей билась в голове мысль о несправедливости, наглости власть имущих, их безнаказанности. Откуда пришли эти люди? Да люди ли они? Луша баюкала маленькую Веру. Девчушка ничего не понимала, а только улыбалась, глядя на отца с матерью. «За что его?» — шепотом спросил мальчик у матери. Луша всхлипнула. «Потом поймешь». Обыск шел всю ночь. Давно уже мирно посапывала Верочка на печи за занавеской. Клевал носом и Павлик. Хмуро подпирал ладонью щеку Петр Никитович. ГПУшники казались неутомимыми.
Наконец начальник встал, сладостно потянулся, как после долгой полезной работы, отодвинул занавеску, с улицы вползли предрассветные тени, шмякнул фуражкой об стол. Кончено. Одевайся, поедешь с нами. Луша зашлась в крике. Начальник брезгливо отодвинул ее носком сапога, оттолкнул Павлика, грубо резко развернул Петра Никитовича лицом к двери. Через плечо тот сказал: "Не плачь, жена моя. Нам дано не только веровать во Христа, но и страдать за него". Иди, страдалец, пнул его в спину молодой солдат. Наступило время тьмы. Оказавшись с детьми да без мужа, без средств к существованию, Луша затосковала. Надо было что-то предпринимать. А что? С печалью поглядывал на нее Павлик, сам лихорадочно соображая, как выпутаться из грядущих нужды и голода. Наведались два брата из общины. Поохали, пожалились о постигшем семью Владыкиных горе, да с теми отошли, сами на пайке сидели. Луша перебрала остатки сапожного товара, а Павлик собрал весь инструмент. Решили для начала продать то и другое, чтобы как-то свести концы с концами. Луша попробовала обратиться за помощью к брату, разыскала его на рыночной площади. Васька, как всегда, был в подпитии. Поначалу захорохорился: "Да ты что, сестра, чтоб я до сестре да не помог? Да такого быть не может. Ну-ка, веди к себе. Сейчас мы". Через час все убедились, что стоит за этим скоропалительным обещанием. Васька велел собрать все для продажи. Как чуяло сердце, Луша принесла с чердака лишь часть заготовок, а инструмент решила и вовсе приберечь. Васька помял кожу, кинул быстрый взгляд на Павлика. "Ну-ка, замочи вот это. Да поищи колодки. Вот тебе смерок, авось я сам дело налажу". И Павлика будто кто-то надоумил. Вышел, дверь прикрыл неплотно, взглянул в щелочку, а дядька, воровато зыркнув по сторонам, схватил из общей кучи несколько пластинок для подошв и был таков. К вечеру уж не стоял на ногах. Часть товара сплыла. Луша расплакалась. "Да как же ты, Васька, над сестрой мог так издеваться? Последний кусок хлеба изо рта вырываешь. Кому же за помощью потянуться? К пропоице. У него свои дети голодными по миру ходят, а я растеря понадеялась. Да ему казенка дороже, чем раздетые и разутые дети. Знай, утробу свою наливает. Прости меня, Господи". Васька качался на ватных ногах, цеплялся рукой за притолоку, вяло бубнил в свое оправдание: "Да ты, Лушка, не знаешь, я самую малость. Да чтоб я, да родную сестру, да ты что?" Последние слова он уже выговаривал на пороге, а потом и во дворе, куда вытолкнула его заплаканная и сердитая Луша. Вернувшись, заломила руки, поглядела на Павлика. "У кого помощи надеялась просить, а? Не к Богу обратилась, а к пропоице. Прости меня, Господи". Павлик утешал как мог. "Мамань, не бейся так. Что-нибудь придумаем. Вот я найду работу. Ты же не виновата, а Бог нас не оставит". И точно стали захаживать братья да сестры к ним. Кто хлебушка принесет, кто молочка с картошкой, а кто и денежку пожертвует. Свыклись. Надо было и о Петре Никитовиче подумать. Каково ему там в вузах? Луша помыкалась по милициям да по приемным. Павлик обошел церкви, превращенные после закрытия в следственные изоляторы. Ответ повсюду был один и тот же: сведений не имеем. Как так? Человек не иголка. Забрали, а куда повезли? Где поместили? В чем обвиняет? Ну как же это так, сведений не имеем? Явно обман. Надо было искать и искать дальше. Тут Бог послал встречу с лавочником. Его арестовали однажды, но почему-то отпустили, и он с большой опаской подсказал: "Дом без окон видишь? Иди туда, там комендатура ГПУ. Сбоку у них приемная, камеры на ту сторону выходят". Чем делились верующие с семьей Владыкина, тем, в свою очередь, решили поделиться и с Петром Никитовичем. Состряпали передачу, пошли. В коридорчике уже томились десятка-два таких, как Луша. Павлик остался в дверях. Луша подошла к дежурному. Тот рявкнул, не поднимая головы, что ничего не знает. Тут никого нет, передача не принимает. Ну чуть ли не вон, сказал. Павлик слышал все. Молча отобрал узелок у матери, глазами к выходу. "Подожди, мол, там". Луша в слезах вышла. Павлик смело шагнул к дежурному. "Дяденька, тут у меня..." Только начал, видит, дежурный вскочил, вытянул шею, ест кого-то глазами. Обернулся, важный начальник входит. Павлик сразу к нему.
Вы забрали моего папку, он сидит без еды, я хочу его видеть. Вот передача, одним духом выпалил Павлик. Начальник нахмурился. Такого настырного тут еще не видали. Дежурный выскочил из-за стола. Ах ты негодник, арестантское семя, я тебя. Павлик не дал ему исполнить свои угрозы. Проворно шмыгнул в сторону, оттуда за стол, а там укрытие нашлось. Дежурный остался с носом. Начальник только поморщился от такой кутерьмы, поднял вверх руку, запрещая дежурному гоняться за парнем. Спросил: "А ты чей такой будешь?" "Владыкин я. Тут папка мой сидит". "Ах, вот оно что, баптистский сыночек? Папа этого я знаю". "Он не поп", горячо возразил Павлик, "а проповедник Евангелия. Он ничего для власти худого не сделал. Зачем посадили?" Начальник впервые усмехнулся. "А хорош защитничек. Не боишься, что и тебя привлеку?" "Не боюсь. Я тоже буду проповедником, если бы вы знали, какое это счастье". Начальник не пожелал узнать, что это такое служить Богу проповедником. Вполголоса распорядился, чтобы арестованному передали еду. И еще раз с кривой усмешкой оглядев Павлика, скрылся во внутренних переходах комендатуры. Время Павлик коротал под уничтожающими взглядами дежурного. Через 5 минут высунул голову солдат. "Который Владыкин? Ты, что ли? Вот тебе записка от отца. Больше сюда не приходи. Его в тюрьму переводят". Будто на крыльях вылетел Павлик из мрачной приемной. Прочитав мужнины каракули с благодарением Богу за весть о себе и передачу, Луша расплакалась. "Теперь мы с тобой, Павлушка, помыкаемся и по тюрьмам". Уже на другой день, подойдя к тюрьме, заметили, как некоторые родственники арестованных подходили к воротам, называли фамилии, а конвойный вызывал с прогулки заключенного. Подобрался к заветной щелке и Павлик, крикнул свою фамилию. Через полчаса из-за ворот послышался знакомый отцовский голос. "Кто к Владыкину пришел?" "Я", звонко крикнул Павлик. "Мы, папаня, мы с маманей". Павлик успел сунуть отцу десятку. Тут часовой велел отойти от ворот. Все же кратковременное свидание придало всем Владыкинам силу. Луша соорудила еще одну посылочку, а Павлик ухитрился написать записочку. Только одному ему и отцу известным способом воткнул ее в огурец, и, судя по ответу, она нашла своего адресата. При очередном распределении карточек семью Владыкиных обошли вовсе как лишенцев. Тут же нагрянула родня Петра Никитовича, помогавшая ремонтировать дом, и стали высказывать претензии на жилище. Посещения верующих сократились из-за постоянных арестов. Братья приходили по ночам. Подаяния становились скуднее. Тут и весточку из тюрьмы подали. Петру Никитовичу выпало ехать в дальние края, без суда и следствия. Неясно, когда исполнится такое решение. Во всяком случае, месяца 2 Луше передачи своей удалось пристраивать. В тот день, оставшийся в памяти Владыкиных как день великой скорби, в дверь постучали. Луша возилась у плиты, только и кивнула Павлику: "Открой, мол". Вошли 2 брата. Луша не знала их, но они рассказали о знакомстве с Петром Никитовичем во время его миссионерской поездки. Теперь вот они прослышали о беде, настигшей Владыкиных. Выложили на стол скромные дары. Луша присела к ним. "Лушка, Лушка!" Истошный вопль с улицы оторвал ее от стола, как ветром вымел наружу. Надрывалась соседка. Ее муж находился в той, что и Владыкин тюрьме. "Слыхала? Этап, говорят. Скорее!" И пропала. Лушка кинулась в дом. Не отвечая на встревоженные вопросы братьев и сына, поспешно стала собирать вещи. В голове билась только одна мысль: побольше, потеплее, больше потеплее. Пискнула маленькая. Луша кинулась к ней. Из головы вовсе вылетело время кормления. Выхватила на бегу ребенка из люльки. Павлик ладил мешок на спину. Оборвалась. "Дома сиди, гости вон". Тяжелый мешок грузно осел за спиной у женщины. Лямки врезались в плечи, а ей только на душе стало светлее. Значит, много собрала для мужа, не замерзнет. И полетела. Только бы не опоздать, билась тревожная, неотступная мысль. Только бы не опоздать. Малышка заплакала, на ходу сунула ей грудь. Та заплакала сильнее, молоко шло мимо. Пришлось остановиться. "Опоздала", облилась холодным потом Луша. Но, слава богу, из-за угла показалась голова Этапа. Моего-то не видели", кинулась к арестантам Луша. Кое-кто ее помнил по свиданкам.
хмуро отворачивали глаза, боясь попасть в немилость конвойным. Нет, не видели. Не ходи за нами, грозят. Луша побежала в хвост колонны и сразу увидела Петра. Понуро опустив голову, он шел в середине колонны. Петя! К ней кинулся конвойный со штыком наперевес. Дорогу загородил всадник, попер широкой конской грудью. А ну назад! Куда? Вернись, тебе говорят. Не слыша окриков, не боясь быть раздавленной и оказаться под копытами захрипевшего коня, пренебрегая всеми опасностями, кинулась Луша внутрь колонны. Петя! Луша! Схватились в объятиях. Троим не разорвать. Конвойный закричал: "А ну, выйди оттуда! Ты что, не знаешь, куда пришла? Назад!" Луша оторвалась от мужа. Петр Никитович поспешно перехватил дочку, загородил жену от конвойного. Луша звонко крикнула: "Я жена ему, никуда я не пойду отсюда". Колонна встала. С головы вскачь нёсся начальник конвоя. Арестанты не расступались, плотной массой окружили женщину, прикипевшую к мужу. Конвойный ругался: "Ах ты подлая, куда влезла? Выйди, тебе говорят". Начальник решил не провоцировать обстановку, дал знак двигаться. "Иди уж, на месте я тебе покажу, где раки зимуют". Петра Никитовича ошеломила такая решительность жены. Она ободряла его ласковыми словами, внушала твердую уверенность, что удастся перетерпеть все невзгоды. Господь пошлет им счастье, счастье потерянной жизни. И Петр Никитович стал поднимать голову. Нежно прижимая к себе ребенка, он тихо ответил жене на все ее утешения: "Спасибо тебе, Луша. За меня не бойся. Я вижу небеса открытыми". "Да-да", также тихо согласилась Луша. И оба сейчас вспомнили евангельские слова о том, что то, что отвоевано, то мое. Мерно шагала колонна арестантов. Всадник неотступно следовал рядом с владыкиными, идущими обнявшись. Видимо, он не решался разомкнуть их объятия, потому что уразумел: то, что отвоевано, то их. Он только хмурился, когда замечал движение Петра Никитовича, расценивая это как попытку к побегу. И тогда его молодая, не привыкшая ни к крестьянскому труду, ни к заводскому станку рука еще крепче сжимала оружие. Вышли на окраину. Теперь их гнали вдоль железнодорожных путей туда, где мрачно дремал в тупике зарешетчатый Столыпин. Так называли вагоны для перевозки арестантов. Петр Никитович теснее прижимал Лушу. Последние минуты вместе. Согнувшись под тяжестью огромного мешка, с сухими глазами и запекшимися устами, она выглядела едва ли не большей мученицей, нежели он сам. Бедная, дрогнуло сердце Петра Никитовича. Сколько прожито, а много ли ласки она видела от него? Разве по молодости? Потом война, плен, возвращение, колготня по квартирам, устройство общины, поездки по селам. Не слишком ли много суемудрия? Может, чем-то и следовало бы поступиться во имя сохранения семейной теплоты? Нет, услышал он в сердце твердый голос. Ничем ты, Петр Никитович, не мог поступиться, ибо в том, как жил и что делал, все во благо вашей семьи, ваших детей, ваших братьев и сестер, общины, веры. Разве Господь бы воспитал без этих трудов и забот такое отзывчивое сердце Луши? Дал бы он тебе таких детей? Увидел бы ты сейчас свою жену вновь? Пробудилось бы в твоей душе великое чувство, сострадание, чувство, которое наряду с любовью должно лежать в основе каждой семьи. На все эти вопросы Петр Никитович ответил одними лишь легкими пожатиями плеча жены. Луша подняла глаза, улыбнулась. "Давай", сказала она и протянула руки за ребенком. Петр Никитович освободил ее от мешка. Колонна уткнулась в Столыпин. "Ну и жена у тебя", покачал головой начальник конвоя. "С такой и на севере не пропадешь. Ну а теперь", голос его снова стал жестким, "вон из колонны". "Иди, Луша", нежно поцеловал ее Петр Никитович. Стоявшие впереди него уже взялись за поручни. Луша хотела узнать, куда и когда направляется этап. Бесполезно. С ней никто не стал разговаривать. Домой возвратилась в сумерках. Гости в тех же позах стыли за столом. "Ели хоть?" сразу вспыхнуло хозяйское чувство. "Да мы сыты. Сама-то поешь. Как там?" Разогревая щи, Луша обо всем рассказала, только на одно пожаловалась: неизвестная дальнейшая судьба Петра Никитовича.
Не ожидала Луша, что муж ее найдет такую любовь среди верующих. В их сердцах он обрел образ мученика. Братья поведали о тех условиях, кои прикладывал Петр Никитович для создания общины в окрестных селах. Сколько же ему пришлось перенести? Достойна ли она его подвижнического труда? Всегда ли была ему верной опорой на этом нелегком пути? Знает ли, что о ней братья? Ведь, может, и не утерпел иной раз Петр Никитович, посетовал на невнимание, на трудности общения. И теперь вот сидящий за столом рассматривает ее чуть ли не с укором. Так ли это? Луша прямо взглянула братьям в глаза. Говорите же. Но те смотрели на нее взором, полным любви и христианского утешения. Точно прочитав ее мысли, один из братьев, посмотрев на часы, время-то позднее, и поднимаясь из-за стола, заключил: хорошо, что Петру Никитовичу досталась такая жена. Не у многих из нас, верующих, найдутся такие соратницы. Павлик прикрутил огонек лампы. Луша, весь вечер испытывавшая резкое жжение в правом плече, попросила его посмотреть. Он отшатнулся. Мам, откуда это? Тут же кровь. Луша повернулась к зеркалу. Багровая полоса от веревочной лямки грубо врезалась в тело и кровоточила. От жизни, Павлик, режет до кости житейское бремя, а не сбросишь его как мешок. Такова, видимо, наша судьба терпеть до крови. Спала как убитая. Утром не смогла шевельнуть даже пальцем. А ведь ей снова надо тащиться к станции. Мам, да ты что? Возмутился Павлик. Ты и так измучилась. Отдыхай, я сам. Луша согласилась. Вагон вроде дачного, только с решеткой. В тупике стоит. Птицей полетел Павлик на станцию. Пришлось побродить и побегать среди составов, ныряя под вагонами и перескакивая через тормозные площадки, пока в дальнем составе не угадал он зарешеченный тот самый вагон для арестантов. Издали Павлик, не переставая, разглядывал окна, пока не увидел отца. Он крикнул, отец глянул в сторону другую. Павлик догадался, что его не слышно. Тогда он кинулся к вагону, уцепился за раму, подтянулся на руках. Конвойный увидел, но он только что прикурил, и лень было бросать начатое дело. "Нельзя", вяло крикнул он, махнул рукой. "Отойди, мол". Павлик спрыгнул, но его уже увидели, стали показывать на окно, толкнули и отца. Как могли проститься отец с сыном через глухую преграду? Петр Никитович показал Павлику рукой на небо, на себя и на сына. Бог даровал Павлику понимание. Отец завещал ему служение Господу. Слезы выступили у него на глазах. Мальчик отвечал как мог, но сердце его преисполнилось любовью к родителю. Он почувствовал, что они прощаются навсегда. "Господи", мысленно возопил мальчик. "Не допусти этого". Вагон дрогнул и покатился вперед. Конвойный прыгнул на подножку, оттуда погрозил пальцем Павлику, но мальчик этого не увидел. Он шел рядом со своим отцом и принимал от него безмолвные напутствия. Так он шел долго, пока поезд не ускорил ход. Павлик побежал, споткнулся, больно зашиб коленку, потом вскочил. Раскачиваясь на стыках рельсов, поезд увозил от него отца.